Знаете, сегодня такая интересная тема Бог мне дал. Но, по-моему, кому-то нужно будет. Обычно в этой церкви мы проповедуем о жене и муже, об отношениях и ответственности мужа и жены. Но сегодня у меня такая интересная проповедь. Бог мне сказал, проповедует и дал мне тему. Знаете, какую тему? Моя проповедь сегодня – это папа-мама. Папа и мама, напиши. Папа и мама. Я об этом проповедую сегодня. Если ты еще не папа и мама, ничего. Слушай, дойдешься. Дойдешь. Просто так называется папа и мама. Дух Святой будет учить нас, мы верим ему сегодня. Амин. Давайте откроем, пожалуйста, притчи 22:6. Притчи 22:6. Настав юношу при начале пути его, он не уклонится от него, когда он состареет. Настав юношу, в английском варианте это как настав ребенка написано. Настав юношу или ребенка в начале пути его, при начале пути его. Что значит начале пути его? Это значит, когда он еще маленький. Это значит, когда он еще не стал волевым, и я могу все делать, мне не нужно папа, мне не нужна мама, я уже взрослый. Это значит, когда он еще маленький. При начале пути его. И дальше говорится, если вы это сделаете, если вы наставите юношу при начале пути его, когда он еще маленький, когда он еще мальчик, когда он еще девушка, то Бог гарантирует вам об одном. Он, это юноша, это ребенок, он не уклонится от него, от того пути, куда вы его направите, или где вы его утвердите. Он не уклонится от него, когда он состареет. Почему это так не получается постоянно? Почему получается наоборот? Это зависит от некоторых вещей. Вы знаете, мы должны знать, что Бог думает о родителях, о папе и о маме. И какая наша ответственность перед нашими детьми. Вы думаете, что это интересная тема? Папа и мама должны знать, что Бог думает о их ответственности перед детьми. Знаете, когда Бог создает семью или брак, Бог не создает семью от одного человека или с одного человека. Вы когда-нибудь видели это? Чтобы Бог создал семью только с папой, допустим. Или чтобы Бог создал семью только с мамой, допустим. Невозможно. Ты скажешь, можно, у меня, допустим, только одна мама воспитывала. Но одна мама не могла бы родить для тебя. Это невозможно. Чтобы мама, она не Мария, между прочим. Даже Мария одна сама не создала семью. А был Дух Святой там. Слушайте меня. То есть Божье намерение, Божий план, чтобы семья была составлена из двух взрослых людей, которые потом называются муж и жена, или когда у них дети уже появляются папа и мама. Амин. Теперь, если требуется, если требует усилий двух людей, двух человек, чтобы семья состоялась, или чтобы мы могли сказать, что папа или мама, чтобы родить ребенка, требуется усилий двух людей, то чтобы воспитать или воспитывать ребенка также требуется усилий двух людей. Вы поняли? Если нужно вдвоем, чтобы привести его в свет, на свет, то необходимо вдвоем, чтобы воспитывать его. Точно таким же образом, как что-то требуется от мужчины, чтобы женщина могла зачать, точно так же что-то требуется от мужчины, чтобы ребенок мог расти нормальным и полноценным.
Точно так же, как что-то требуется от женщины. Утроба и все. Чтобы родиться, или родился ребенок в семье, точно так же необходима женщина или мама, чтобы ребенок воспитался нормально. Но мир, голливудский мир, художественный фильм, мир художественного фильма, мир суеты и заблуждения. Мир, вы знаете, мир уже чуть не превращается вверх ногами. То, что нормально, уже считается ненормально в миру. То, что хорошо, говорят, что это уже плохо. Если ты не пьешь, говорят, что ты вообще не человек. Вроде бы наоборот должно быть. Человек, который трезвый, он трезвый, хороший человек должен быть. А тут, если ты вообще не пьешь, ты вообще уже не то. Если ты изменяешь мужа или жену, говорят, что современный. А если не изменяешь никого, ты верный мужу или верной жене, говорят, что старомодный. Дух Святой меня останавливает сейчас. Есть человек, у кого нога болит, у вас правая нога, нижняя часть, либо опухует и, короче, такая ухудшение постепенное в ноге у вас, в районе голеностопа, но это просто нога, все, плоть. Вот, это ваше, да? Положите руку, Господь исцеляет эту ногу. Извините, и женщины, есть одна женщина здесь, у вас женская болезнь. И у вас тоже ожидается операция, Господь хочет исцелить вас. Просто положите руку на себе, пока вы будете слышать слово будет исцелить вас. Просто положите руку на себя, Господь прикасается к вам. Аллилуйя. Короче, точно таким же образом этот мир уже повернул и перевернул всех ногами, когда речь идет о семье и о воспитании ребенка. Она говорит, что мне не нужно, если мужчина плохой, мне не нужно мужчина, я сама. Родина мать, я сама хозяйка. Родина мать. Хорошо. Если жена хочет уйти, пускай уйдет, я сам. То, что нормально, мы уже сказали, что даже есть некоторые женщины, которые специально беременеют, чтобы только одна родить ребенка. Они даже не хотят мужей вообще. Они только хотят специально, незаконно родить ребенка, а потом сказали, я сама буду воспитывать. При этом получается, что они калашат этого ребенка. Калечат ребенка этого на будущее. Они не знают, что они травму приносят ребенку. Они не знают. Только свой интерес, эгоизм. Она не хочет быть контролируема каким-то мужчиной. Поэтому она хочет сама. При этом она изранила всю судьбу своего ребенка. Конечно, я знаю, что многие из нас, мы тоже совершили эти все ошибки. Но когда мы приходим к Богу, Бог прощает нам. И все начинается заново. Поэтому чтобы вы слышали, что можно исправить, чтобы исправить. И то, что можно это самое, можно делать заново, чтобы это делать заново. Если можно что-то, чтобы не совершить какие-то ошибки, молодые, которые еще не успели, слава Богу, что вы еще не успели. И чтобы вы могли нормально жить и просто не совершать те ошибки, которые наши предки совершали. Вы знаете, если семья не будет поставлена на фундамент, на нужный, на правильный фундамент, и ребенок не воспитан хорошо, отношение его к миру будет негативное, нехорошее. Представляете себе, если одна семья плохо воспитана, построена, вторая семья плохо построена, получается, что общество, все, антагонизм будет. Весь общество будет только в конфликтах. Потому что как семья, состояние семьи, это состояние общества. Потому что семья формулирует общество. Если отношения в семье неправильные, не библейское, это общество в хаосе.
Это общество проблемы. Это общество просто, злодеев, диких. Поэтому очень важно, чтобы мы положили в этом направлении хороший фундамент. Если вы, муж и жена, может быть, вы хорошо живете, но ваш ребенок, вы неправильно воспитали его, он пойдет на улицу, он станет хулиганом. Один хулиган, один не может быть. Он будет иметь других хулиганов. И вы знаете, ужас творится. Поэтому, что я хочу говорить сегодня? Я хочу пытаться смотреть на Божий взгляд, на ответственность мужа, или, вернее, папы и мамы. Относительно детей и относительно семьи. Hello, я уже много раз это говорил, я хочу подтвердить это. Молодые. Только потому, что тебе 19 лет, не значит, что ты мужчина. Вы слышите меня? Или девушки. Только потому, что тебе за 20, это еще не значит, что ты женщина. Есть некоторые, которые по 60, они еще не женщины, не мужчины. А ты нарожали всяких. Взрослость, или как это? Зрелость, это не для физиологии. Вы слышите меня? Зрелость, это не заключается только в количестве дней, которые ты прожил. Ты можешь прожить 40 годов, лет, и мыслить, и быть внутри не взрослым. И быть внутри 10-летний мальчик. И они полно в нашем обществе сейчас. Полно такие. Поэтому, если вы еще молодые, будь уверен, что ты уже засрелся, ты уже вырос, как мужчина или как женщина, прежде чем искать или гоняться за какими-то девушками в подвале, или как у вас там называется? Парад, нет, во дворе. Ну, я не знаю, где вы там это самое. Саша, успокойся, дорогой. Ты говоришь, что организм требует. Скажи организм, что организм не руководит тебя, ты руководи собой. Ты есть человек, не тело только. Поэтому я говорю о том, что точно таким же образом, как необходимо усилие женщины и мужчины, чтобы родить ребенка. Точно таким же образом необходимо усилие двух нормальных. Мужчины и женщины, чтобы воспитывать ребенка. Многие из вас, у вас нет мужей, а те мужчины спят с вами. И вы расписаны какие-то подписи там. Они не мужчины, нет мужей, они просто... То, что ты можешь спать с женщиной, ты не знаешь, что ты мужчина. И наоборот тоже. Каждый может это делать. У вас что, нету этих животных во дворе? Они тоже способны к этому. Так что это не показатель, дорогой. Это не показатель. А зрелость вот отсюда начинается внутри. Слышите меня? И к чему я склонюсь? Что я имею в виду? Потому что слишком много мужчин, я начну с мужчин. Слишком много мужчин в нашем обществе сегодня, даже те, которые считаются за порядочными. Знаешь, какой у них менталитет? Они думают, у меня семья, у меня хорошая жена, двое детей, или один ребенок, или сколько там. Говорит, что моя ответственность как мужчина, это только зарабатывать деньги, принести до пищи домой и все. А что уже будет дальше, это уже не моя проблема. То есть это такая примитивное представление о семье, такая, нищенское просто представление о роли и ответственности папы. Зачем тогда ты называешь себя папой? Или позволяешь ребенку тебя звать папу? Зачем? Если твое дело только, чтобы принести деньги домой и все. А то вообще некоторые вообще не и эти деньги вообще не приносят. Это вообще, конечно, я о них вообще не говорю как о мужчине, хорошо? Я давай договоримся. Это только звери могут так поступать, чтобы вообще ничего не принести домой.
Человек или не человек. Но мы говорим о тех, которые вообще себя считают как папу, за папу или за нормальный мужчина. Конечно, речь не идет о тех, которые потеряли работу или обстоятельства такие. Ну, вы понимаете меня. Но я говорю о тех, даже которые работают, приносят что-то домой. Я говорю, что я приношу домой деньги. Приношу. Потом жду за столом и телевизор, и газеты в руках, и все. А дети, как они воспитываются, это уже не твое дело. Алло? Таким же образом, как необходимо усилия мужчины, чтобы любая женщина могла родить, и чтобы любой ребенок мог появиться на свет, таким же образом необходимо усилия мужчины, чтобы любой ребенок мог взрослеть и состоялся, как человек, как индивидуум, как счастье общества. И сегодня я бы хотел посмотреть в Библии, чтобы мы с вами посмотрели в Библии, какие должны быть роли мужчины или папы в его семье. Как он должен, что он должен делать в семье. Не относительно жены, но сегодня речь идет о детях. Хорошо? Наша ответственность перед ними. Давайте откроем еще одно место. Притчи 4. Притчи 4. 4 глава. 3-4 стихи. Вы знаете, сегодня терпите, конечно, со мной. Сегодня такой разговор свободный. Хорошо? Такой свободный разговор между нами. Сегодня я не проповедую как таково. Я не учу какие-то теологии сложные. Я только общаюсь с вами сегодня, как пастор. Хорошо? Как семья большая такая. 4 глава, 3-4 стихи. Ибо я был сын у отца моего, нежно любимый и единственный у матери моей. И он учил меня и говорил мне, да удержит сердце твое слова мои, храни заповеди мои и живи. Стоп. 3 стих еще раз. Тут ребенок говорит. И говорит, ибо я был сын у отца моего, так, а у матери его, каким он был? Нежно, любимый и единственный у матери моей. Это о чем-то говорит нам. А у отца своего, кем он был, как отец относился к нему. 4 стих. И он учил. Скажите, учил. Учил меня и говорил мне. Дальше. Now, уже потом дойдем. Ты послушайте. Во-первых, родители, дело или ответственность учить и направлять ваших детей не ложится на церковь и не ложится на школу, тем более. Я повторюсь. Не учители и воспитатели детского садика должны учить и направлять ваших детей по жизни. Это ваша ответственность. Многие из вас, вы только отдаете ребенка. Дай Бог, чтобы побыстрее вырос, отдадим детский садик, отдадим в школу, отдадим туда. И вы ожидаете, чтобы общество автоматически воспитало ваших детей. Чтобы общество воспитало. Алло? Посмотрите сейчас на улицу, посмотрите на общество. Посмотрите на улицу, что у нас за общество. Ты хочешь доверять твоих потомков этому обществу, этой улице. Вот то, что ты делаешь всякий раз, когда ты только направляешь твоих детей в школу, детский садик, и все. Вот то, что получится. Уличный получится от них. Ты говоришь, нет, хорошие воспитатели у нас в детском садике. У нас хорошие воспитатели или учителя в школе. Я доверяю им. Да, но общество. Они же не оторваны от общества. Поэтому ответственность за судьбу детей Бог
прежде всего спросить. Он потому у родителей, потому что он возлагает эту ответственность именно на папу и маму. Но особенно на папу. Я вам докажу. Потому что здесь, в 3 стихе, мама, что мама должна, Бог, когда он видит, что мужчина и женщина, чтобы родить ребенка. Мужчина и женщина, какие-то, выбежите сюда, быстренько. Один мужчина, одна женщина, пожалуйста. Женщина какая-то тоже. Где она? Какая-нибудь женщина, подойдите сюда. А? Или нет таких женщин вообще в зале? Или ребенок один тоже подойди. Ребенок, ты подойди сюда, как ребенок. И башка, и шапка, идите сюда. Не до стеснения, быстро. Подойдите сюда. Это пример, так? Он, конечно, не ее муж. Скорее всего, наоборот. Можно, наверное, нужно отодвинуть это самое, чтобы видно. Видно. Для того, чтобы родить этого ребенка, необходимо усилие папы и мамы. Кто верит в эту теорию? Вы верите в эту теорию? Папа, мама жили вместе, зачала мама и родили, вернее, ребенка. Вы тоже согласны? Так оно и есть. Теперь, для того, чтобы воспитывать этого ребенка, написано в Библии, у папы есть своя ответственность. Мама одна не может воспитывать ее, чтобы она стала нормальной полноценной. Без папы. Потому что требовалось папе, чтобы она появилась на свет. Папа один не может воспитывать ее без мамы. Чтобы у него получился нормальный ребенок. Потому что необходимо была мама, чтобы он появился на свет. Теперь, там в середине. Папа и мама, да, в середине поставьте ребенка вашего. Теперь, смотрите, притчи 4, 3 стих. Ибо я был сын у отца моего. Так? Нежно любимый и единственный у матери моей. Скажем, мама, то, что Бог требует от мамы, точно так же, как при зачатии Бог требовал от мамы утроба. То, что сейчас при воспитании Бог требует от мамы в семье, и мамы, вы слышите это перед ребенком, это то ласковость, нежность, любовь, чувствительность. Это то, что дано от Бога, то, что мама должна надлежно матерям передать ребенку. Это, даже если она не хотела этого, это заложено в нее. Это натура ее. Поэтому ребенок, который растет в нормальной семье, она будет автоматически получать от мамы. Даже если она такая суровая и так далее, она будет получить только то, что написано в Библии. Она будет получить, прежде всего, видите, это ребенок у отца, он был сын. Но он говорит здесь, у матери какой? Нежно. Получаешь чего? Во-первых, нежность и ласковость. Напишите себе. Мама, вы передаете и воспитываете нежность и ласковость. Вы воспитываете у вашего ребенка. И любовь. Что это значит? И почему это нужно? Алло? Если в этом ребенке, если с детства она имеет любить людей. Потому что любовь, через маму, она получила любовь. Если она умеет любить людей, это самая большая заповедь. Иисус говорит, что любите ваши ближних, как самого себе. Любите Бога. Если она будет иметь любовь, это сильнейшее оружие к окружающим людям. Почему я здесь живу на Украине? Благодаря любовь к людям, который Бог вложил в мое сердце. Почему вы здесь? Благодаря любовь к Богу. Вот. Если она будет иметь любовь, которую она получает от мамы, с детства она не будет иметь ненависть. Мама учит любить
ani na vide. Este ana bude ti met last cover, ele last covers, last cover, last ele kaketa. Last ku ot mame, i bude ti met nejnost ot mame. Слушайте, пока мы говорим о маме, слушайте, по этому стиху мы говорим, смотрите в Библию. Тише, смотрите сюда. Если у нее уже есть любовь, ласка, нежность, ее поступки в жизни, слушайте меня, будут соответственны. Ее поступка в жизни будет руководима внутри. Она будет идти с побуждением быть нежным, с побуждением быть ласковым, терпеливым, с любовью будет относиться к ее обществу и к жизни вообще. Now, если этот ребенок рос в семье без папы, что будет? Очень просто. Потому что мама пыталась заменить папы, мама пытается делать все остальное, но у нее, потому что то, что не дано. Только то, что у женщины, у тебя ты можешь отдать. То, что у тебя нет, ты не можешь кому-то другому дать. Если у меня нету этого микрофона, допустим, дай мне микрофон. У нее нету микрофона. То, что у тебя нет, ты не можешь дать. Но у меня есть микрофон. Вот у меня есть. Вот надо. Только то, что есть у человека, ты можешь передать. Вот то же самое, как маме. Допустим, он воспитывался без папы. Только мамой. И мы знаем, что от мамы должны исходить только нежность, ласка, любовь. Она или он, этот ребенок, будет по жизни, его отношение по жизни будет ущемленное. Этот ребенок обязательно, пишите себе, будет страдать от комплекса какого-то. Комплекса неполноценности. Будет страдать от какого-то комплекса. И будет чувствовать себя в обществе уничиженной. Этот ребенок будет чувствовать себя в обществе, как не мужественный, не смелый, слабохарактерный будет ребенок такой. И он будет подвергаться уничижению в обществе. Он будет подвергаться оскорблению. И это, в своей очереди, будет воспитывать в нее один из двух. Либо депрессию, уничижение всю жизнь, либо это будет ослаблять, злобить, ослаблять ее. А жестокость наоборот. Потому что она была сначала в первое время будет уничижена, а потом она захочет себя утвердить как-то. Там утверждение и злость на всех. На то, что к ней так относилась. И постепенно ребенок, который был таким, никаким, валым, слабым, начинается быть злым. Начинается быть, ненавидящим ко всем, даже к матери. Агрессивная, нервная, раздражительная. Потому что только мама воспитает. Hello. И то, что, когда мама только воспитывает ребенка таким образом, то, что она не получила дома, то, что она не получила у отца, то, что не доставала ей, она захочет это получить откуда-то. Поэтому то, что она не получила в семье, она получит на улице. Она будет искать методы самоутвердиться. Если эта девушка, она начнет общаться с какими-то девушками, на которых она смотрит как вещи нее. И если эти девушки уже гуляют 14 лет мальчиками, она подумает, что это нормально. Нет, уже надо гулять мальчиками. Потому что надо утвердиться как-то. Если эти девушки, она видит, что они свободны, такие свободные, шутят и колются. Она скажет, что, может быть, потому что они колятся, они такие свободные, они такие все. Я тоже хочу быть такой. Я хочу быть нормальным, я хочу быть тоже современным. Чтобы меня не пренебрегали, чтобы меня не считали слабой. Я тоже хочу. Вот откуда получается всякий. Ребенок вышел из дома нормальный, 16 лет,
17 лет уже не узнаю своего же ребенка. До 12, она на бено, или до 14, была стеснительная, такая нормальная, понимаете, это мама слушается. А потом то, что не хватало, то, что маме не удалось дать, она начинает искать на улице. Вот где катастрофа. Когда одна мать воспитывает ребенка. А потом, 20 лет, мама уже вообще не авторитет для нее. На 100%. Мама уже не авторитет. Мама что-то говорит, замуж. Подруга сказала так. Мама говорит одно, не Абнет так говорила так. Кто-то говорит одно, Абнет сказали так. А я там считал, а я там где-то слышал. Потому что то, что ее не доставало, все время с детства, она уже накопила где-то. И то, что мама дала, она уже вообще это уже не обращает на это внимание. Слушайте меня. Это все может быть остановлено только когда человек приходит к Богу. Тогда Иисус, если это еще не поздно, конечно, тогда Иисус может стать отцом. Бог может просто стать на место отца, и с помощью священного писания вы начнете воспитывать этого ребенка, и он не будет чувствовать. Это неполноценность. Потому что если неполноценность приходит, Библия говорит, что тот, кто у вас, больше того, кто в мире. Вы уже учили вашего ребенка этого. Он уже знает, что у меня папа есть или нет папы, тот, кто во мне, больше того, кто в мире. Он не может уже страдать от неполноценности. Потому что он знает, кто он, и сейчас во Христе Иисусе. Маме одиноки, да? Поднимите ваши руки. У тебя ребенок? Поднимите ваши руки. Мама меня тоже, слушайте, вы как моя мама. Вернее, даже не мама меня воспитывала. Это бабушка меня воспитывала. Знаете, как это получилось? Моя мама вышла замуж за такого маленького хулигана. И он, по-моему, я даже не знаю, пил или не пил. Короче, он бил ее. А она из царского дома. Как это? Не царь. Ее папа был царем. И она как бы принцесса. И папа ее не могла. Просто она не могла, он не мог выдержать. So, моего ребенка бьют в доме мужа, и он собрал. Когда моя мама была, они даже, по-моему, не знали, что она уже была беременна. И они собрали ее от мужа, потому что он бил ее. А я уже бил там внутри. И получается, что тот приходил, потом умолял, но они говорят, что нет, такое оскорбление, такое издевательство на нашей дочери, мы тебе не отдадим ее больше замуж. Все. Она родила у себя дома меня, и когда уже, я не знаю во сколько, но какое-то время она вышла замуж опять. Получается, я остался действительно в царском дворе, вроде бы все хорошо, но я действительно был нормальным, я даже не чувствовал, что у меня нет отца, я даже не знал. Я думал, что бабушка это моя мама, и дедушка это моя мама. И я рос, действительно, как это все, но когда я был маленький, что есть то, что что-то все равно не доставало, то, что папа должна была дать. И я стал таким злым, я ходил в гнева, я вытворял такие вещи, ни с чего. Но, то есть все эти я находил друзей, которые, чтобы действительно, подтверждается все. Потому что они соответственно словом, когда только одна мама или вообще кто-то посторонний. Но, когда мне было 19 лет, это все было, я жил как положено. Человеку, который только с одной маме воспитал, бабушка. И я рос таким, очень приятной такой историей. Но однажды я пришел к Богу. Но Бог меня спас. Просто нас спас. Только тогда то, что не доставало, Бог заполнил. И я стал нормальным.
вы просто не можете себе представить, каким я был. Когда я проповедовал о гневе, вы слышали, да? И вы видели пример? Было ужасно. Но когда Иисус пришел, Он стал отцом, Он стал матерью, и я стал нормальным полноценным ребенком. Мне уже не нужен отец или кто-то другой. Я уже просто нормальный человек. Почему я говорю это все вам? Потому что вы должны это знать. Многие из вас, вы в церкви, а ваши дети нет. Ваши дети не покаялись. Они отказываются вообще прийти к Богу. У кого здесь дети не верующие? Видите, сколько у вас? Хотя вроде бы вы родители. В принципе, любой дети должны слышаться родителям, правда? В принципе, это без проблем должно быть. Вы помните, когда им было по 4 года, по 3 года? Они вообще ничего не решали. Это вы решали за них. А теперь они уже вам не доверяют ничего. Чтобы решать за них. Вот беда. Но мы с вами сегодня с Божьей помощью устраним эти все истоки злые, эти все истоки, ошибочные истоки. Мы устраним все это. Бог восстановит нас. Бог восстановит нас как индивиду. Бог восстановит нас как мамы, как папы и как семью полноценно. Кто еще здесь? Рус, либо только с папой, или только с мамой, то есть, или бабушкой вообще. Хорошо. Вас так много. Значит, нужно вам это слово все. Хорошо. То есть, вы уже выяснили, какое последствие. Вы слышите меня, да? Какое последствие, когда только мама воспитывает. Да, мама дает что-то. Что мама дает? Первое, любовь. Второе, нежность. Третье, ласку. Чудесные вещи. Чудесные качества. Просто чудесные. Представляете себе, что ребенок будет нормальный, у него тоже остальное есть, но и он ласковый, он нежный, он терпеливый. Какой он будет золотой ребенком, правда? Но, слушайте сюда. Потому что того, что нет, ты не можешь дать. Если ребенок получил ласку, любовь, нежность, значит, он не получил ободрение, такие. Он не получил мужество, он не получил... Давайте будем читать дальше. 4 стих. Это 3 стих говорит нам, что я нежно любимый и единственный у матери моей. А 4 стих говорит нам, и он учил меня, то есть папа уже, речь идет о папе, правда? И он учил меня и говорил мне, слушайте, папа дает что-то другое, девушке, ребенку. Папа уже не дает только любовь или что-то, папа дает учил меня, дисциплина. Дисциплина. Учил. Процесс учебы, это процесс, когда что-то вложится в вас. То есть, многие папы, во многих домах из ваших, да, папа есть, мама есть, папа приносит домой только зарплату и все, а пускай мама воспитывает детей. Это неправильно. Вы слышите меня? Это неправильно. Семьи, папа и мама должны воспитывать ребенка, но на первом месте учение или наставление, именно наставление, слово наставление, понятно? И наставление должно быть за отцом. Отец должен проводить больше времени с ребенком, либо она девушка, либо мальчик. Он должен учить ее, потому что в процессе учебы передается уверенность в жизни. В процессе учить, когда именно папа проводит время с ребенком, передается уверенность, передается безопасность, чувство безопасности. Даже мамы, женщины, вы это знаете чудесно, тем более ребенку. Тем более ребенок это знает. Что когда папа дома, когда у вас муж есть, даже то чувство, что муж рядом, когда он нормальный муж, то, что он рядом, да,
Это дает вам какую-нибудь защиту. Ну, чувство защиты, чувство защищенности. Есть такое? Чувство защищенности такая. Тем более ребенку это надо. Чувство. Тем более ребенку вот так надо, как воздух надо. Такое чувство защищенности. Также, мы считаем здесь, он учил меня и говорил мне. Это все говорится о действии папы. Первый. Короче, что я сказал, папа дает, во-первых, наставление. Да, можно написать наставление. Он передает уверенность в жизни. Второе, да? Третье, то, что он передает защиту. Чувство защищенности. Третье, то, что папа передает. Четвертое, то, что он передает, дисциплина. И последнее, то, что папа передает, это посмотрите внимательно, это 4 стих. Написано, он учил меня и говорил мне, да удержит сердце твое слова мои. Видите? Он наставляет его, он говорит, да удержит сердце твое слова мои, храни заповеди мои и живи. Папа дает ребенку чувство предназначения в жизни. A sense of destiny. Посмотрите, что там написано. Он учил меня. С мамой, со стороны мамы. Очень просто обнять ребенка любовью, погружать его в любви, ласковость, заботу. Это то, что она может делать, и это натурально идет от нее. Но папа идет дальше. Он учит, он наставляет, он говорит ему. Но вы, некоторые из вы, папы, вы сделали, вы превращали себя, превратили себя, вы знаете в кого? Папами инвалидами. Вы превратили себя в инвалидов. Или как? Папы, вы стали в семейном плане инвалидами, импотентами. Вы просто стали импотентами. Воспитание ребенка. В этом направлении. В семейном деле вы стали импотентами. Почему вы стали? Как это я стал импотентом? Потому что ты приходишь домой, ребенок есть, даже отказывается играть с ребенком. Даже мама уже тебя составляет воспитывать ребенка. Мама уже это делает. То есть ты есть, как будто тебя нет. Мужчины, поднимите ваши руки. Мужчины! Что вам стыдно назвать себя мужчиной? Бог хочет освободить вас от импотенции в семейном плане. Бог хочет освободить вас от инвалидности. Родительской инвалидности. Инвалидности в семье. Безответственности в воспитании ребенка. Чувство это самое, отсутствие будущего, отсутствие предназначения. Поэтому женщины в этом обществе стали матерями Родины. Или Родины мать. Кулаками в руках, с мечом и с этим, как его, щитом семьи. Где еще? Какой нормальный государство ты видишь, что... Слушай, какой нормальный государство, что видишь, чтобы именно женщина идет на войну? Щит, видите, я такая... Вот, на у меня меч, на у меня щит. Вот я, мама, иду защищать Родину. Ну, это же... Войны, женщины. Родина, я мама. Это не ее натура, ну пойми. Это не ее натура, она не такая, она нежная, она прекрасная, она любимая, она чудесная, любящая, в конце концов. Зачем ей мечта? А? Ну зачем меч? И когда в семье также, которая должна быть нормальной, когда мужчина уже стал инвалидом в семейном плане, когда он уже стал импотентом к детям, когда мама уже начинает развивать мускулы. Не хватает мускулы, она берется за мечом и за щит.
Ya na uje goni ni tolka ribionka tuda suda uje papa daje goni tuda suda. Zabi tam goze ni tam ni praina zela. Tam tuda tam idi tuda do. She what is it? Do it bros gazete. Idi tuda veículo de televisão, chefe. Женщина стала не женщиной дома. А дети это все увидят. Получается, что тот ребенок, который вырос в такой ситуации, он тут же вырос и становится, у него тут же семья то же самое. Потом общество начинается вверх ногами стоять. Вместо нормально стоят. Тогда все только катастрофа. Уже нигде не надо ничего. Поэтому, женщины, если вы уже спасены Иисусом Христом, Бог пришел в ваше сердце, чтобы поставить порядок. Понимаете? Порядок. Восстановить вас, ну. Именно женщину, Еву. Нормально, просто прекрасно. Вы достаточно прекрасны. Без этих все гвозди, и без этих все молотка, и эти, тем более, меша. Без них вы прекрасны, без них. Без этих щитов вы достаточно довольно прекрасны, без этих щитов. Серьезно. Без этих команды административные положения в семье. Вы не командующий семейной армией. Пускай папа занимает эту роль, хорошо? Толкай его вперед, пускай он это делает. Он не хочет, помоги ему быть мужчиной. Укажи ему, помоги ему быть мужчиной, толкай его. Не себя самой, ты его укажи туда. Ты муж мой, ты глава мой, это нашей семьи. Это ты, папа, ты сделай это. И это делать нужно нежно, по-женски, не как я с кулаком. Еще вообще некоторые из вас, вы даже с этим кулаком дарите за стол. Кому я сказала? Кому говорю? Возвращение к женственности. Аминь? Вот. Поэтому относительно детей, мужчины, пожалуйста, какая ваша роль? Только мужчины отвечают. Первое, что мужчины должны передавать детям. Во-первых, это что? Вы вообще написали? Наставление на первом месте. Во-вторых, это что? Уверенно в жизни и по жизни вообще. Представляете, я мужчина, вот ребенок, иди сюда. Представляете себе, что я хожу со своим ребенком, наставляю его по жизни, разговариваю с ним, каждый день провожу время с ней или с ним. Я его рассказываю жизненные ситуации. Я его лучший друг, как папа. О, Год. Кто мне хочет сказать, что она не будет уверена по жизни? Ну, ребенку нужна защищенность. Это уверенность. Ну, как? Просто, пример такой. Когда-нибудь, вы видели, как дети дрались дома, ну, на улице, во дворе, как они дрались между собой, и потом, когда кто-то старший побил этого юного ребенка, он убегает домой, чтобы позвать кого? Папу же. Или старшего брата, или кого-то. Правда? Потому что это чувство защищенности по жизни, всем нужно, всем ребенку нужно. А тут только мама там. И мама плачет. А тот, который имеет папа, он прибегает звать папа, но не плачет. Он говорит, папа, вот там побил. А если мама только уже разбитая сердце, мама, и плачет. Потом мама тут поднимает крики, и ребенок, и мама плачут вместе. Потому что это не ее роль. Защищенность по жизни. И то, что у этого ребенка с самого раннего детства было передано папой, такой защищенность, она будет идти с ней всю жизнь. Она не будет чувствовать, что, потому что мне уже 19 лет, я еще не вышла замуж. Она не будет чувствовать, что я ущемлена, я должна гулять или что-то. Потому что она все равно уверена в себе.
То все равно я знаю, что мое время придет, мой час придет, я выйду за Божьего выбора. А тот, который вообще не защищен, не было этого чувства защищенности с самого детства. 16 лет уже гуляет, вообще убегает из дома вообще. Пробуй все, потому что ищет же, то его не доставало. Если это он мальчик, он начинает пить и курить. Нету того, что нужно. Это второе вы сказали, да? Наставление, уверенность в жизни. Третье какое? Чувство защиты. Вот, если это чувство защиты будет с ребенком, знаете, когда папа, там написано, что папа говорил мне. Если папа говорит именно через слова, ты можешь просто, через слова рождая в ребенке много чего. Представляешь, что в ребенке уже была заложена такая защита через папа. Говорил, уже воспитывал его в том, что безопасности. Это чувство безопасности всегда будет с этим ребенком. Она будет чувствовать себя. Семья будет для нее самое безопасное место. Я разговаривал с двумя людьми. Один говорит, я не могу, я спешу домой. Он сейчас забил дома. А другой говорит, я не могу идти домой, и все. Следующее. Что такое мама? Мама, у нее материнское сердце. Конечно, мама понимает, что нужно дисциплинировать ребенка. Конечно, понимает, все понимают. Но в принципе, роль этого палки, то держит багет, в основном это роль мужчины. Потому что дисциплина, которую мама дает, она вызывает, вы знаете, что в ребенка? Озлобленность, бунта. Когда мама пытается дисциплинировать ребенка, она просто вызывает бунта и реакции, такое, сопротивление. Но когда папа берет его, потому что у мамы такой любовь, материнское сердце, она такая, любовь, приятно, ничего. Она, может быть, даже дисциплинирует его, а потом она сама плачет и переживает. А папа, у него такое сердце, где и любовь есть, но и дисциплина. Это разница между сердцем отца и сердцем матери. Поэтому ты скажешь, что у меня же ненормальный мужик, ненормальный мужчина. Муж такой вообще без... Ты уже пришла к Богу. Слушай, вы уже пришли к Богу. Помоги ему. Пускай он придет в церковь. Дай ему эту проповедь. Запись дай ему. Он же не знает, даже некоторые знают. Он не виноват. То ему скажет. Компатия. Я не пойму. Кто его будет воспитывать? Компатия или комсомол? Или профсоюз вообще. Где построением коммунизм было на первом месте. Не до семьи. Не построим будущее. И последнее. Он дает ребенку. Видите, последний стих, он говорит, что иди и живи. Последний стих, последнее слово. Папа, это именно папа говорит ребенку живи. Иди и живи. Это значение. Как я молюсь, чтобы наши папы и мамы поняли это все, то, что я говорю. Как я очень молюсь, чтобы вы поняли и начали все наладить нормально в вашей семье. А если только папа воспитывает ребенка, если папа только воспитывает ребенка, хотя даже это лучше, когда папа только воспитывает, если нормальный папа, не пьяница, конечно, вы понимаете меня. Это даже до какой-то степени лучше. Но, если только папа воспитывает ребенка, слушайте сюда, это тоже проблема. Потому что ребенок должен получить любовь, искреннее понятие любви. И сердце папа, конечно, любит, но никакой папа, какой бы он ни был чудесный, не может любить как мама. Это сердце матери. Какой бы ты ни был чудесный мужчина, ты будешь любить, ты будешь передавать ласку и так далее, как ты можешь. Но от матери это идет натурально. Поэтому, когда папа только воспитывает ребенка, этот ребенок становится потом со временем
On будет равнодушным ко многим вещам жизни. И чувство его, скорее всего, не будет естественными. Чувство его будет, от ума больше, чем от сердца. Чувство любви будет у него больше от ума, чем от сердца. Потому что он не получил его от истока, от оригинала. То же самое с лаской и нежность. Я проповедую сегодня на какой теме? Папа и мама. Даже если у тебя нет денег, как папа, даже если ты не работаешь, ты не можешь принести копейки домой, это не должно тебя огорчать. Потому что если ты сможешь исполнить свою роль, как папа, по-настоящему, как мужчина, как муж, это доставит твоей жене, твоей семье больше радости, больше смысла жизни, чем все твои миллионы и тысячи. Понимаешь? Если он будет нормальным мужем дома, нормальным папой дома, ты вкладываешь будущее твоей семьи, ты вкладываешь будущее твоего ребенка. Ты ему не даешь деньги, но ты создаешь ему будущее, ты создаешь ему завтра, который важнее намного. Из чего люди в гангстер уходят, или в рэкет уходят. Из-за этих всех причин, это все исходит из семьи. Я хочу вам сказать, даже вы, которые ходите в церковь, у вас должно быть, особенно папе и маме, вместе. У папы должно быть свое время с детьми, и у папы, и у мамы, и у папы должно быть свое время с детьми. Когда вы учите им слово, не ждите, пока в церкви будет учить им Библию. У тебя должно быть каждый день время, которое ты проводишь с твоим ребенком и учишь им Библию. А если ты мама-одиночка, то ты просто благодари Бога и судьбу, что ты покаялась, что ты пришла в церковь. Просто благодари Бога. Потому что теперь все то, что ты сама, как женщина, как мама, не могла дать со стороны мужчины ребенку, ты можешь это все найти в слове. Вот как я нашел себе, вот я стал человеком, когда я пришел к Богу, благодаря Библии. Воспитывай твоего ребенка со словом. Даже если мама и папа есть, и они нормальные, это еще не хватит. Не хватает, вернее. Чтобы надо слово, чтобы было слово. Потому что написано, что папа учил меня. Надо, чтобы учить. А что учить-то? Философии. Слово Божье. Слова жизни передавай. А то некоторые женщины из вас, слушайте сюда, Бог мне это уже 3-й раз говорит, что есть некоторые женщины, вы воспитываете ребенка одного или одним, и вы только ждете, чтобы вы пытаетесь своими силами найти другого мужа ради ребенка. Вот Бог мне это сказал. Что есть женщины, которые пытаются найти мужа, просто выйти замуж ради ребенка, чтобы у ребенка был отец, и вы хотите выйти замуж или просто найти какого-то приличного мужчину. Бог говорит, не ищи, вообще перестань поиск. У тебя уже есть бывший мужчина. Конечно, Бог хочет, чтобы вы вышли замуж, но Бог сам приведет. Не ты должен искать, должна искать. Слушайте меня? Так что забудь об этом. И если ты ищешь мужчину, ты хочешь выйти замуж только ради ребенка, ты все равно еще раз, ты будешь разочарована. Ты все равно получишь опять разочарование. Опять твое сердце будет, это самое, раскалечь. Да. Нужно, чтобы вы отдали себя в руки Божьи. И чтобы Бог учил вас воспитать вашего ребенка. С ним. Родители, слушайте, сколько из вас имеют дети еще, которые, потому что при начале пути его говорят, до 18 лет, у вас дети до 18 лет, поднимите ваши руки. Сколько времени вы проводите с ними из Библии? Сколько времени вы учите им Библию? Сколько времени? Кто учит, кто занимается своими детьми, не уроки со школы, а с Библией. Кто занимается своими детьми, с Библией. Не просто считать на ухо, а передавать конкретные качества. Допустим, если ты мама-одиночка, да? Ты знаешь, что папе
нужно было, чтобы папа передала ребенку уверенность в жизни. У тебя нет его. Находи стихи Библии. А соответственно, допустим, дети, вы от Бога. Так что не переживай, что у тебя нет. Написано, ты от Бога. Дай ему знать, что у него есть отец. Он от Бога, это ребенок. Написано, Боже, тут живут в мире. Скажи ему, что тебя вообще ничего боятся в школе или в детском садике. Боже, тут к тебе. Он что, я не знаю, но или мальчик или ребенок говорит, я не знаю, что там, я не хватает. Написано, ищи прежде Царство Божие. Так что, ребенок, сынок или дочь, или послушай, написано, что мы будем искать прежде Царство Божие. Мы ищем Царство. Воспитывай нас слово конкретно, не просто считает где-то абсурдно, так, просто, когда ни тебе ничего не понятно, ни тем более ребенку ничего не понятно. В конце концов, находи эти все проповеди, которые ты здесь слышишь и конспектируешь, и считай твоему ребенку доступным способом. Передавай ему жизнь. Поэтому написано, храни слово мое в сердце твоем, потому что когда вырастет, уже не отойдет от этого слова. Как только слово Божье утверждено на небесах, а твои слова он вообще забудет. Когда ему уже будет 17 лет, он забудет, что это твои слова. Но слово Божье, когда это уже вошло в него, он никак не забудет. Потому что это слово утверждено на небесах. Знаете, если он забудет, это слово будет возвращаться к нему. Будет его направлять. Спасибо. Спасибо. Вы поняли что-нибудь? Аллилуйя. Давайте откроем Притчи 23. Притчи 23, 22 стиха по 26. Притчи 23, 22 по 26 стихи. Слушайся отца твоего, он родил тебя. Это детям, слушайте. Бог требует, чтобы отцы играли огромную роль. Слушайся отца. Можно было написать уже матери, правда? Но именно отца, потому что отец должен именно давать это направление в жизни ребенку. Слушайся отца твоего, он родил тебя, и не пренебрегай матери твоей. Видишь, не пренебрегай. Потому что матери, она не навязчива, в принципе. Она дает любовь, и потому что она тебе дает любовь, не пренебрегай ее. Видите как? Не пренебрегай ее любовь, когда она и состареет. Купи истину. И не продавай мудрости, и учения, и разума. Торжествует отец праведника. Торжествует отец праведника. И родивший мудрого радуется о нем. Да веселится отец твой. И да торжествует мать твоя, родившая тебя. Сын мой, отдай сердце твое мне. И глаза твои да наблюдают пути мои. Написано, начало мудрости, Притчи 1:7. Это что? Страх Господня. Мама и папа, вы что-нибудь выяснили сегодня о своей роли и ответственности? Если вы во Христе Иисусе, у тебя лучше папа для твоего ребенка, чем тот, который ушел к другой женщине. Не слушайте меня? Никакой я даже, я буду папой скоро, может быть, через год или в следующем году. Но даже я, слушайте сюда, как папа, я не смогу быть лучше, чем он. Я вообще не претендую на это место. И ты не должен претендовать на это. Отдай твоего ребенка Богу. Но как это ты можешь отдать Богу, если ты слово Божье ему не говоришь? Этому ребенку. Чтобы Бог мог стать его отцом, ему надо слышать слово Бога. Ему надо быть воспитанным Богом. А как это он будет воспитанным Богом? Когда ты будешь со словом работать с ним. Чтобы он знал слово. Наизусть выучивал стихи ключевые в Библии. И тогда все то, что он бы искал в миру, на улице, в школе, у подруги, тогда он это получает. Через слово. Вы думаете, почему дети, подростки, убегают из дома, уходят с подругами, с друзьями, или вообще? Это по этим причинам все. Потому что, когда неполноценность идет, есть, она начинает выявляться по разным ситуациям.
Но мы с вами не должны совершать ошибки, которые наши предки совершили. Потому что многие из вас, вы ходите в церковь, а вы вообще не работаете с вашими детьми со словом. Вообще не работаете. Вы живете сегодня точно как вы жили как бы в миру относительно ваших детей. А Бог просит у вас. Он требует у вас ответственность. Вы уже не одни. И папы тоже. То, что мама не могла дать, мама ушла. Но слава Богу, у тебя есть слово. Кормились наши, это Бог. Он наш Иегова Йире. Он наш Эль-Шаддай. Кормящий груд. Так что, если у тебя нету матери, найди матери в него. Амин? Давайте станем. И скажи Богу, я отдаю себе тебе. Я каюсь, Господь, перед тобою за моих родителей, за моих детей, за то, что я не мог выполнить свою роль правильно. Я прошу тебя прощения. Прости, Господь. За то, за другое. Просто вы знаете, как это относится к вам. Попроси у Бога прощения за то, что ты не мог быть такой матери для твоего ребенка, или ты не мог быть отца, или ты... Просто поговори с Богом, пускай Он восстанавливает все то, что дьявол разрушил. Пускай Бог восстанавливает все то, что дьявол украл, и все то, что ты не сможешь дать, спроси у Бога, чтобы Бог тебе дал, чтобы Бог стал отцом твоего ребенка, чтобы Бог стал матерью твоего ребенка, чтобы Бог стал хозяином вашего дома, чтобы Он стал хозяйкой дома вашего. Поговори с Богом об этом. Поговори с Богом, дорогой. Поговори с Богом о твоей семье, о роли мамы и папы, о твоей роли как мама, и спроси у Бога, чтобы Он помог тебе. О твоем роли как мужа, и спроси у Бога, чтобы Он помог тебе. Мы молимся, дорогие. Играйте громче. Аллилуйя.